Лане было 18. Она выросла в тихом пригороде Атланты в обычной, но дружной семье. Мама ушла из жизни, когда девочке было 10, и с тех пор отец, Маркус Джеймс, стал ей всем – родителем, другом, советчиком и защитником. Лана была скромной, воспитанной и мечтательной. Девушка, которую принято называть чистой душой. Она рано приняла решение дождаться настоящей любви, прежде чем подарить кому-то себя полностью. И когда на ее пути появился Камерон, высокий, уверенный в себе парень из обеспеченной семьи, она поверила, что это и есть та самая любовь. Они встречались почти год, и когда он сделал ей предложение, Лана не раздумывала. Она была счастлива, по крайней мере, так ей казалось. Семья Камерона с самого начала смотрела на Лану свысока. Его мать, миссис Розалин Грей, была женщиной, которая считала, что их фамилия – это уже повод для гордости. Лану она называла не иначе, как эта девочка, а однажды на семейном ужине тихо, но отчетливо прошептала сыну: «Она тебе не пара. Бедная, простая, без связей. Слишком правильная, и это настораживает». Камерон только усмехнулся. Он никогда не вставал на сторону Ланы, но девушка списывала все на особенности их окружения. Мол, он просто между двух огней. Маркус Джеймс, отец Ланы, видел, что не все так гладко. Он не доверял Камерону, но дочь была счастлива, и он не хотел рушить ее мечты. Свадьба была пышной. Ее оплатили родители жениха, с условием, что все будет под их контролем. Место, оформление, даже список гостей. Лане разрешили только выбрать платье, да и то после долгих споров. Когда Лана вошла в зал в своем белом платье, как символ своей невинности и надежды, все внутри нее дрожало. Это был не просто важный день, это был момент, когда она думала, что начинается новая, взрослая, счастливая жизнь. Отец шел рядом, гордый и тронутый. Он шепнул: «Я так счастлив за тебя, малышка. Но помни, ты всегда можешь вернуться домой. Всегда». Лана улыбнулась. Тогда она еще не знала, насколько скоро эти слова понадобятся ей. Тосты начались после церемонии. Первый тост от брата жениха. Смех, легкие шутки, все в пределах приличия. Потом подруга невесты. Чисто и трогательно. И вот встал Камерон. Он был немного навеселе. Подняв бокал, он вдруг сказал: «Я счастлив, что женюсь на девушке, которая до сих пор была, ну, скажем так, очень бережливой. Лана последняя девственница на районе». Он рассмеялся. Гости захихикали, кто-то прыснул шампанским, кто-то в ступоре. У Ланы побелело лицо. В ушах звенело. Камерон продолжал: «Но ничего, этой ночью мы это исправим». Смех, крики, аплодисменты. Официанты замерли. Кто-то из гостей нервно покашлял. А Лана стояла, будто ее ударили. Словами, на людях. На глазах у всех ее достоинство было растоптано. В этот момент встал отец. Медленно, не торопясь. Его глаза были холодны, губы сжаты. Он прошел через весь зал, как через поле боя. Тишина стала почти физической. Он подошел к Камерону и спокойно, но очень четко произнес: «Ты только что опозорил мою дочь, ту, что доверилась тебе, ту, что верила, что ты мужчина. Но настоящий мужчина никогда не высмеивает женщину за ее честь. Никогда». Камерон хмыкнул. «Расслабьтесь, мистер Джеймс. Это была шутка». Маркус кивнул. «Хорошо. Тогда вот тебе моя шутка». Он не ударил его, это было бы слишком просто. Он взял микрофон. «Прошу прощения, дамы и господа. Я отец невесты, и сейчас я хочу сказать то, что должен был сказать раньше». Он повернулся к Лане. «Дочь, если человек не способен уважать твою чистоту, твою душу, твои границы, он не достоин быть рядом с тобой. Ты не обязана быть с тем, кто не ценит твою силу». Он посмотрел в зал. «Эту свадьбу можно считать законченной. Мы уходим». Он подошел к дочери. Та стояла, дрожащая. Он взял ее за руку. «Пошли домой, малышка». И они ушли. Под молчание, под взгляды, под шепоты, но с гордо поднятой головой. На следующий день интернет пестрел.
Отец прервал свадьбу дочери после оскорбительного тоста жениха. Видео набрало миллионы просмотров. Лану засыпали словами поддержки. Люди писали: «Ты достойна лучшего, твой папа герой, горжусь им, хоть и не знаю». А Камерон, он пытался связаться с ней. Писал, звонил, но она не отвечала. Она сидела дома в пижаме и ела мороженое с отцом. «Прости, что все так», — шептала она. «Никогда не извиняйся за то, что сохранила себя. Не тебе должно быть стыдно, Лана. Не тебе». Прошли месяцы. Лана вернулась к учебе, стала сильнее, увереннее. Она начала вести блог для девушек, где рассказывала, как важно уважать себя, не бояться говорить «нет», не бояться уйти, даже если зал полон гостей. А Маркус, он по-прежнему варил кофе по утрам и говорил: «День, когда ты выбрала себя, это твоя настоящая свадьба. С самой собой. И ты сделала правильный выбор. Любовь — это не то, что заставляет тебя терпеть унижение. Настоящая любовь начинается с уважения. И порой, чтобы спасти свою честь, нужно просто уйти. А иногда подойти и сказать: мы уходим, ты достойна большего». Вот такая удивительная история. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, впереди еще много интересного.